Приветствую всех. Здравствуйте. Салам алейкум. Я Самат Мансуров, российский актер. Как бы пафосно ни звучало, имею честь пригласить вас с 26 марта в кинотеатры Москвы, России на фильм «Пастбище богов». Этот фильм мы снимали в двух странах, в России, в Таджикистане, в частности, в горах Памира. Это история увлекательная про жизнь друзей с приключениями, стоп, не более того, чтобы не выдавать секреты фильма. Особенно рекомендую землякам таджикистанцам, которые давно не были дома, по разным причинам. Ближайший кинотеатр, и поверьте мне, вы многое вспомните. Вы заглянете домой. Скажу словами своего персонажа, пусть это путешествие на крышу мира останется в ваших сердцах навсегда. Welcome. Добро пожаловать. Хош амадин.